Всем, это видео я делаю для конкурса Таня. В общем, там надо нарисовать свой любимый персонаж. Вот, так вот Таня, это я нарисовала Франкенштейн. И как ты просила, написала Франкенштейн вот здесь и для канала Таня. Лав. Почему я люблю Фрэнки? Потому что она первая. Она э, первая. Она одета стильно. У нее прикольные шарамики. Мне э, нравится ее форма. Э, Еще она может э, дать руку помощи. Ну, вот такая вот она Фрэнки. Я нарисовала. Тут не хватило места, чтобы нарисовать ног. Ну, и вот так получился. Мне бы очень хотелось выиграть э, спектру Вандергейт, потому что у меня вообще никакой куклы нет. только а вот она какая-то кукла. Сейчас я вам покажу. Вот она. У нее нога сломана. У нее нет шарниров. Тут волос, мало. Конечно, есть шарниры, но она подделка. Мне не нравится вообще эта кукла. Ну подарила бабушка ну все равно это не кукла монстрханья это просто подделка так что я бы очень хотела выиграть ну пока пока с вами была лилия куркаева и надеюсь ты меня выберешь там первый пока пока